Белые полотенца, забытая форма, маленькие и большие дяди, стук в дверь, блондины и шатены. Мама хотела втащить меня в дом, но я упиралась. Потом я заплакала. Схватилась крепко-крепко за дверную ручку. Мама попыталась оторвать мои пальцы от дверной ручки, сильно ругаясь. Твердила, что я сошла с ума. Но это неудивительно. Говорила, что я все равно должна спрятаться в подвале, а то русские меня схватят. Появился отец. Он отодрал мои пальцы от ручки, поднял меня и понес в подвал. Я брыкалась и ревела. Точно не знаю почему. Может, из-за боязни подвалов, может, из-за старого Вавры, все еще стоящего у ворот и поджидающего своего господина Гольдмана. Отец выпустил меня, потому что я нечаянно стукнула по его больной ноге. Я упала на пол и перестала плакать. Мама утешала меня. «Можешь не спускаться вниз, но из дома ни шагу». И закрыла дверную задвижку. Я молча кивнула. Хильдегард, Геральт, сестра и госпожа фон Браун были в подвале. Сестра крикнула снизу. «Мама! Папа! Спускайтесь!» В ее голосе слышался страх. Отец заковылял вниз. Мы с мамой пошли в салон. Стали смотреть в окно. По улице ехали повозки, желто-серые, деревянные. Лошади были маленькие, серые. На повозках сидели солдаты в грязно-желтой форме. Всюду, сколько хватало глаз, тянулись повозки, лошади и солдаты. Из окна циммеров свешивалось белое полотенце. Над домом архангела тоже развивалось белое полотенце. Мама объяснила мне, что это значит. Они сдаются. Когда вывешивают белое знамя, значит, сдаются. Капитулируют. Почему сдаются? Не поняла я. Боятся русских. А почему мы не сдаемся? У нас нет белого полотенца. Мама сказала неправду. В шкафу у госпожи фон Браун было несколько белых полотенец. А Циммеру и Архангелу охота сдаваться? Мама пожала плечами. Они всегда сдаются. 7 лет назад сдались Гитлеру и нацистам. Сейчас сдаются русским. А если в следующем году придет кто-нибудь еще, они будут и им сдаваться. Мне хотелось узнать, много ли русских придет, знают ли они немецкий, а нам они ничего не сделают? Мама, не отрываясь, смотрела на колонну русских, на повозки, лошадей. Мне она не ответила. Вдруг, испуганно вздрогнув, закричала. «Кристель, форма! Папина форма! Они не должны ее видеть! Беги скорей! Достань форму! Принеси ее на кухню!» Я побежала в нашу комнату. Легла на пол. Сверток с формой был под кроватью у стены. Вытащила огромный коричневый тюк, обвязанный крепким шнуром. Узлы никак не развязывались. Наконец, я содрала шнур, порезав палец. Открыла сверток, раскидала газеты, лежащие сверху. Внизу была форма. Брюки, мундир, пилотка, кожаный пояс. Я схватила разом все вещи. Пояс выпал. Железная пряжка со свастикой ударилась о пол. Я наклонилась, подняла пояс.
Прижала ворох одежды к животу и побежала. Через одну комнату, вторую, третью, в салон. С улицы доносился скрип повозок, ржание лошадей и чужие голоса. Можно было различить отдельные слова. Из окна виднелось голубое небо. Солнечный свет проникал сквозь грязные стекла, падал на паркет, свернутые ковры, чехлы на мебели. Дверь в комнату дядек была открыта. Дядьки глазели на меня. Из кухни донесся мамин голос. «Кристель, быстрее! Быстрее, пожалуйста!» Голос мамы звучал тихо и как бы издалека, и входная дверь казалась далекой-далекой. Я уставилась под ноги на ковер. Ковер был ужасно длинный. Целой вечности не хватит, чтобы дойти до кухни. Я еле плелась вдоль ковра. Все выглядело, как в театральном бинокле, если смотреть с обратной стороны. Зачехленная люстра висела криво. Пылинки плясали в солнечных лучах. Картины на стенах казались то огромными, как шкаф, то маленькими, будто игральные карты. Я не могла сделать ни шагу. В дверях показалась мама. Она была такой маленькой, как Ванька-встанька в птичьей клетке. Мама шла ко мне, становясь все больше и больше. Она вырвала из моих рук форму и ринулась в кухню. В дверях она опять уменьшилась. Не знаю, сколько я так простояла, разглядывая дядек на стенках, пылинки, люстру и ковер. Кто-то застучал в дверь. Громкий голос что-то произнес. Я пошла через салон в переднюю. Салон вновь стал нормальной величины. Дядьки таращились, как обычно, люстра висела прямо. Я подошла к кухонной двери. Мама стояла у печи и ругалась. Проклятие! Печь дымила и жутко воняла. Из печной дверцы свешивалась штанина. Мама орудовала кочергой, пытаясь засунуть штанину в печь, но та не поддавалась. Я, замерев, считала удары в дверь. После 40 постучали еще раз 10. Потом наступила пауза. Опять застучали. После 51 удара из подвала поднялись отец и госпожа фон Браун. «Надо открыть», — громко прошептала Браун. «Иначе они разобьют дверь». Мама, увидев отца, бросила кочергу, подбежала к нему, стала толкать его обратно вниз. «Ты что, с ума сошел? А ну-ка назад! Обойдемся без тебя! Хочешь, чтобы забрали в первую же минуту? Сам черт не разберет, что происходит!» Отец с беспомощным видом стоял на месте. Тогда и госпожа Браун указала отцу на подвал. Наконец он согласился. Мама облегченно вздохнула. Отец был молод и здоров, несмотря на разбитые ноги. Он показался бы подозрительным любому русскому. В то время все молодые мужчины были или мертвецами, или солдатами. И русским, конечно же, все равно, был ли отец немецким солдатом сейчас, либо 2 недели назад. Для русских любой немецкий солдат – враг, а врага надо брать в плен и посылать в Сибирь. Мама побежала на кухню. Дверь за ней закрылась. Госпожа фон Браун, глубоко вздохнув, попыталась улыбнуться. Потом сказала мне: «Иди, открывай».
Я подошла к двери, отодвинула задвижку. Дверь открылась. Передо мной стояли двое мужчин в желто-серой форме с ярко-красными пятиконечными звездами. Один из них был огромный, с широкими плечами. Другой тоже большой, но не такой широкий и намного моложе первого. Пилотку он держал в руке. У него были светло-каштановые вьющиеся волосы. Он улыбался. Широкоплечий мне что-то сказал, но я, конечно же, не поняла. Он вошел в переднюю и осмотрелся. Опять что-то сказал. И опять я не поняла. Он посмотрел вниз, на дверь подвала, заглянул в салон, потом спросил. «Солдат здесь? Нет солдат?» Госпожа фон Браун покачала головой. «Солдат нет, нет солдат, нет, нет». Широкоплечий открыл кухонную дверь. Кухня посинела от дыма и чада. Печная дверца была закрыта. Но вверху, на плите, не было железных кружков. Они лежали на полу. А из открытой конфорки выглядывало серо-зеленое тряпье с черными подпалинами. Как раз в тот момент, когда широкоплечий вошел в кухню, мама ставила кастрюлю с водой на эту серо-зеленую гору и давила ее кастрюлей. Мама обернулась, увидела широкоплечего и покраснела. Потом улыбнулась. Он, улыбнувшись ей в ответ, проговорил. «Ничего, ничего, все хорошо». Показал пальцем на печь, подошел к окну и открыл его. Потом указал на ярко-голубое небо, солнышко, опять на печку. Мама кивала и кивала, подтверждала жестами, что ужасно, когда солнце светит на печь, и потому та ужасно дымит. Кудрявый солдат стоял, прислонившись к кухонной двери. Он закашлялся из-за дыма. Я встала рядом с ним и улыбнулась. Солдат взял мою длинную темную косичку и погладил ее. Повращал глазами, скосил их и проговорил, чуть округлив губы. О! Я польщенно хихикнула. Поняла, что он считает меня красивой. Чад уходил постепенно через окно. Широкоплечий пил воду. Из подвала по лестнице поднялись сестра с Хильдегард и задержались у двери. Я покровительственно им кивнула. Тогда они робко протиснулись в кухню. Широкоплечий спросил у мамы. «Все твои, ребенок?» Мама покачала головой. Хильдегард придвинулась к госпоже фон Браун. Та положила руку на плечо Хильдегард. Сестра подошла к маме. Мама положила руку на ее плечо. Я тоже приблизилась к маме. Она опустила другую руку на мое плечо. Широкоплечий был доволен нашим семейным представлением. Кивнув, похвалил нас. «Красивые дети! Много красивые дети!» В кухню вошел Геральт. Он тоже хотел быть красивым ребенком и подбежал к госпоже фон Браун, чтобы завершить семейный портрет. Но широкоплечий вдруг помрачнел. Его глаза сузились, превратились в маленькие черные щелочки. Показав на Геральда, он спросил. «Германский? Германский?» Тут мне надо подробно все объяснить. Геральт был единственным среди нас блондином со светло-голубыми глазами и очень белой кожей. Госпожа фон Браун стала клятвенно заверять, что бедный Геральт никакой не германский, то есть не немец,
а настоящий австриец, только, к сожалению, очень светлый. До этого дня я мечтала быть светленькой и голубоглазой. Все красивые мальчики и девочки на картинках в учебниках, в кино, на плакатах и в газетах были голубоглазыми блондинами. Теперь же я радовалась, что волосы у меня темные. Этот разговор об австрийцах и германцах я до конца не поняла. Германский, так называл русский солдат немцев, это понятно. Но почему мы перестали быть немцами, я не понимала. Ведь раньше в школе нам по 100 раз в день напоминали, что провидение избрало нас, сделало немецкой расой. Широкоплечий подошел к Геральду и рассмотрел его как следует. Так основательно, как филателист господин Бенедикт рассматривал каждую свою марку. Солдат потрогал белокурые волосы Геральда, мочки ушей, провел пальцами по бровям. Видно было, что он недоволен Геральдом. Геральд заплакал. Госпожа фон Браун говорила и говорила без умолку, все время обращаясь к широкоплечему. Но тот ее не понимал, только хмурился. Кудрявый все еще стоял, прислонившись к двери. Я посмотрела на него. Он больше не улыбался, но кивнул мне. Потом подошел к широкоплечему, стал ему что-то говорить. Мы не понимали ни слова. Ясно было одно. Кудрявый защищал Геральда, пытался уговорить широкоплечего. Наконец ему это удалось. Тот перестал рассматривать Геральда. Еще раз оглядел кухню и покинул дом. Кудрявый сказал нам «до свидания» и пошел за широкоплечим. Мы по-прежнему не двигались, ждали, пока они пройдут мимо окна и исчезнут за углом. Я побежала в салон. По улице все еще тянулся бесконечный обоз. Я видела широкоплечего и кудрявого. Они шли вдоль забора к дому Архангела. И подумала. Твой час пробил, белокурый ангел. Все твои банты – дерьмо. Они тебе не помогут. И кукольная коляска тоже не поможет. Широкоплечий тебя заберет, и кудрявый не станет защищать, потому что он мой друг, а не твой. Он не поможет тебе, ангел. Я попрыгала по ковру, потом понеслась на кухню. Там был один Геральт. Он стоял у окна, колотил по нему кулаками и орал. «Свиньи! Собаки! Дураки!» «А где все?» – спросила я. Геральт не ответил. Он ревел и ругался. Наверное, все пошли к папе рассказать о русских. Я подумала, надо утешить Геральда, но не стала. И вправду, его волосы были слишком светлыми, а глаза чересчур голубыми. Его белая кожа вообще мне не нравилась. Я направилась в подвал.